Eriñ, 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 За декілька тижнів відбудуться головні вибори країни. Вибори до Верховної Ради України. А чи підуть акерманці на вибори наше сьогоднішнє питання. Важливо, прийдемо. Звісно, прийдемо. Вибори, треба ну, йти на вибори, тому що якщо не проголосуєш, значить за тебе проголосують так, як кому-то треба буде. Так. Да. А як же не піти на вибори? Вишається судьба наша. Не, я не пойду. А почему? Мне не нравится ни одна из кандидатов. Не знаю. Конечно, я пойду. А почему? Надо сюда свой голос за любимого кандидата. Пойду обязательно. Наверное, пойду. Почему? Подумаю. Во всех и во всем. Э, ну, думаю, да. У меня было бы правительство, был бы хаос такой полнейший. Естественно. А почему? Ну, это мой долг прежде всего. Я обязана ходить. Я каждый раз хожу. Я от этого не отказываюсь. А как же? А вообще, как считаете, важны ли выборы в нашей стране? В нашей стране важны выборы. Все от нас зависит. Кого выберем, так и жить будем, если честно. <музык>